Ще скам програма. Така відділення кул-центру від 10 тисяч до 200 тисяч гривень. База від екстрасенсів якихось там дурити людей, продавати чисто якісь амулети. І тут жіночка подтякає, як вона це продає. Можете саме подивитися. Мы понимали, и дали понимание, клиенту, что если у клиента, мы пытаемся ему помочь, и продать что-либо. А, в основном клиент уже имеет зарплату, руках амулет, который он получил там, в течение месяца, в среднем мы вот обрабатываем, и мы его закрываем на что хотелось изменить. Вам отвечает клиент, и все эти вопросы для вас важны. Потому что на этих вопросах будет формироваться ваша классная консультация. Почему? Потому что у каждого разная проблема. Кто-то вам скажет, что у него просто проблема с деньгами, у него с вашей, с вашей. Возьмем пример, что человек сказал, что у него проблемы с деньгами. Цены просто так они вам да, притягнут. Я пизнейший, поясню, почему я так тему когда Ну это проблема, Кто-то просто говорит да есть. Ну если нет, то мы можем сказать, ну вообще такое очень редко бывает, потому что в основном все отвечают да. Но если вот на этом вопросе клиент говорит нет, а, говорит, что у вас потенциал не раскрыт на все 100%, то есть я, вижу, я показываю клиентам еще вот чуть-чуть и -чуть, еще чуть-чуть, и я расскажу, почему так происходит, почему я говорю вообще так и Дальше. Третье. Конкретно ваша карта, она сира. цыгана, карта – она какая-то, не сила. не хочет уже ничего рубить, не хочет просто отпустить руку, не также показывать клиенту, что по его жизни не все так просто и это даже так. стран. А вы видите имя? Ну, если у нас тут спрашивают имя, мы естественно можем сразу сказать, что Иня я не езжу уже сейчас к этому перейду, потому что тут клиент может сразу испугаться, да, и вставлять свои какие-то что-то начинать спрашивать. Мы сразу можем пояснить, что Иня я сейчас не вижу, она а мне по картам вообще не аваронит. Бед. Того, что мы ему объясним, другие полцентры не объясняют. Когда ему оформляют первую посылку, им оформляют просто, допустим, амулет на здоровье, амулет на удачу, амулет на благополучие, счастье, там, любовь и так далее, деньги, финансы. То есть ему Полный потенциал и не объясняют, почему это происходит. И вот ну, так вот, просто не могут сейчас работать. Ох, Ивана, ситуация действует на это я даже так написала информацию, чтобы было видимо, что вы это не читаете, а говорите от себя. Вот эмоции, переживаете все эти эмоции, когда вы ходите в консультацию, вы ходите в пранс. Перейдите на ситуацию, представьте, что вы сидите перед вами карты, вы действительно видите все по клиенту. то мы можем ему отправить это в самовайдинг, дать ему задание, чтобы он написал обратную связь когда это сделает и, естественно, мы таким образом налаживаем еще больше контакта, еще больше доверия, мы еще больше находимся с ним в коммуникации. Обряд. ну ангел не будь земной, ты спереди, я за тобой. После этого протертого будьте священной водой. Олег, мой хороший, вы не умываетесь, а просто протираетесь, чтобы медичка не скапывала. Записали? Да, записали. Ну, то есть, если клиент тигра пишет, вы ему все остальное не диктовывайте, чтобы он все точно опис... Так. То есть, снять вашу почву. Я черный текст, я без А потім до вас прийдуть всі бога, що ви хочете. І амулети, які у вас є, вони почнуть повноцінно працювати на вас. Коли ми стаємо порчу, я вам обов'язково скажу, коли можна буде одягти ваші звичайні амулети на гроші на фінанси, і вони відразу почнуть на вас діяти. Зрозуміло? Так, зрозуміло. Там анікація, не забуваємо, що ми в діалогі. Обряд і обов'язково потрібно зробити скоріше. Ви завтра зможете? Якщо ні, то коли? Доб... 33 дней. Ты с ними покупаем, что так, добрый, почему 33 дней? Вот мы не просто говорим какую-то информацию, тут все расписано, чтобы сразу ее поясняли, поэтому скрипт большой. Но большой, потому что мы сразу по факту прорабатываем все возражения, чтобы потом клиентам, мы там всем назвали, клиента полностью не расположили, и тут у меня начинают заваливать вопросы. А почему так? А почему 33 дня? А зачем мне это нужно? Вот что легче для вас. защиту, потому что я сразу ему скажу, что нужна и от порчи, и защита. Вот, эта информация уже расписана так, чтобы вам было очень легко до да, продать вы. Не... И этой порчу распространяйте то, что например, да, ну, это я уже вам в примере привожу, какие цены мы говорим, да, вид 5 тысяч гривен. А вот, так как мы с вами уже спецпроектируем, у вас одна ситуация, и думаю, я могу вам допомогти, я, я запрошу на за вас. А за... мы сразу забираете посылку, когда вы ее собрали, вы без нас даже с четвертого отделения, Тогда мы купили, ну, вы э, а, Иван Иванович. Все верно, так все верно. А вам отправляют вместо Полтавы потому что работает над вашей ситуации, э, ситуацией, да, над вашей проблемой экстрасенс. Вы можете запутаться, услышать только одну цену, такое бывает, всегда подстраивать информацию. Что-то можно немного сократить, но на довольно длительный период времени уже с вашей энергетикой. Она, возможно, и не хотела подключаться, но она это сделала на чернорота. Э, она просто 7 дней лежит бесплатно, и потом просто будет накапливаться платная контакт. Дальше перевести и дать понимание помощи. То есть мы любого клиента можем вытянуть из плохого. и более громко поставить клиента на место, вы всегда должны быть выше клиента, вы всегда должны понимать, что вы управляете ситуацией, а не клиент. Поэтому вы руководите всем, всем процессом. Иван Иванович, вы уже получили посылку и должны ее использовать, вы уже должны носить амулет. Я звоню вам, потому что карты считали плохую энергию. Я сейчас вам сделаю совершенно бесплатный расклад, потому что вы уже приобрели амулеты. И сразу приходите к появлению потребностей. Ваша задача заговорить клиента и переключить спектр внимания. Все, вы переключили внимание клиента на появление потребностей, все, вы уже перешли в консультацию. Это, в принципе, те возражения, с которыми... что почему потому что э, жизнь идет, да, время идет, и, естественно, что-то у нас меняется. Раньше, там, через год назад возражения могли быть другие. Э, сейчас, там, кто-то нам рассказывает за войну, кто-то подходит, какие-то другие проблемы, то есть ну, мы подстраиваемся, подпеваем,